Просыпаемся мы, и грохочет на полночи, то ли краса, то ли эхо прошедшей войны. Пришла! Спасибо Греции! Маленькая, но гордая страна, которая держала фашистов 6 месяцев, и она помогла Красной Армии собрать свои силы и отбить врага. Спасибо, Греция! Спасибо всем странам Советского Союза! Спасибо, дорогие, вам за то, что вы пришли! Я вам очень благодарна! Поклон вам земной от меня лично и от наших дедов и прадедов. Они нас видят сверху. Спасибо, они с нами в строю. Спасибо, сейчас начинается концерт. Дорогие друзья, товарищи, ветераны, офицеры, сержанты и солдаты, поздравляю вас с наступающим праздником Великой Победы! Ура! Браво! Победа достигнута всем народам нашей великой Родины, бывшего Советского Союза, наравне с остальными государствами, которые дружат вместе с Россией. Россия и Греция, братья навсегда. Спасибо грекам, мы на греческой земле. Спасибо им за то, что мы здесь дышим этим воздухом. Ура! Спасибо, спасибо вам. Внимание, внимание! А сейчас объявляется минута молчания. Благодарим вас. Ο ελληνικός λαός πολέμησε δίπλα-δίπλα με το σοβιετικό λαό, έδωσε χιλιάδες θύματα σε αυτόν τον αγώνα, 700.000 Έλληνες θυσιάστηκαν στον αγώνα για τον ναζισμό. Ο Ζατάρχης Ζούκοφ είχε πει όταν ρωτήθηκε κάποια στιγμή ότι στη διάρκεια του πολέμου ο σοβιετικός στρατός συνέλαβε στρατιώτες από όλες τις χώρες της Ευρώπης, δεν βρήκε όμως ούτε ένα Έλληνα στρατιώτη να πολεμάει στον πρώτο στρατό. Ανάμεσά μας λοιπόν έχουμε και έναν βετεράνο, εκείνο του αγώνα, που πολέμησε στον ελληνικό λαϊκό πεθαρχικό στρατό και στον εργατικό του στρατό συνέχεια ενάντια στον φασισμό. Θα μας πει ένα δικό του τραγούδι, ένα τραγούδι απαρτιζάνικο εκείνης της εποχής. Oh, God.
όλη μπόσα στραφτυλιώνα που τρέλεν τα γραμμά σε τεστεριά στάρματα, στάρματα εμπρός τον αγώνα γιατί θρυνά κρυβείται λευτεριά στάρματα, στάρματα εμπρός τον αγώνα γιατί χιλιά κρυβείται Μια χερσή το όλα τα κράτη, ας αν είναι και γύρω σε ζήτω. Не спеши, приумолкни, не буди тишины у кургана на Волге, у кремлевской стены и на Марсовом поле, и у крепости Брест, где гвоздики, как зори наших русских небес. Здесь частица любимой нашей русской земли, здесь огонь негасимый мы навечно зажгли. У священного места, у могилы бойца нет солдат неизвестных, повторяют сердца. Не буди его ветер, и снежинка не тронь, самый мирный на свете этот вечный огонь. Смотрит воин открыто, весь одетый в гранит. Нет, ничто не забыто, и никто не забыт. Все. Постарела мать за 30 лет, а все отцы потому что верит, потому что млад, и на что надеется она. Много лет, как кончилась война, много лет, как все пришли назад, кроме мертвых, что на мать, мать узнала сына.
атаку снова он бежит. Жив, здоров, не ранен, не убит. Алексей, Алешенька, сынок. Алексей, Алешенька, сынок. Алексей, Алешенька, сынок. Словно сын ее. И все чудилось кино. Все ждала вот-вот сейчас вокруг. Посреди тревожной тишины постучится сын. Праздников, здоровья, спасибо за чистое небо, спасибо за жизнь, спасибо.